Приветствую всех! С вами Валентина Лыкина. В этом видео я покажу два базовых способа установки молнии на примере сумок Мокка и Валенсия. Мастер-классы на эти сумочки в наличии. Вам понадобится сумка, молния и крючок, который хорошо проходит в отверстие молнии. Где приобрести необходимые материалы, ссылочку на сайт я для вас оставлю в описании под этим видео. Для заказа со скидкой пользуйтесь моим промокодом. Первый способ установки молнии, когда она располагается в верхней части сумки. Наносим разметку тех точек, где мы начнем ввязывать молнию и закончим. Если молния короче, чем центральная часть сумки, то с двух сторон вы отступаете одинаковое количество петель. Здесь я пропускаю одну петлю и фиксирую маркер. С другой стороны также отступаю одну петлю и фиксирую маркер. С этой точки я начну ввязывать молнию, а в этой области завершу ее ввязывать. Берем первую половинку молнии и фиксируем ее с помощью дополнительных ниточек за первое и последнее отверстие к корпусу сумки, для того чтобы в дальнейшем, провязав соединительные столбики, молния была ввязана равномерно. В самом начале, вот здесь, у меня располагается маркер, и в следующую точку я зафиксировала соединение. В конце то же самое. Маркер, и в предыдущую петлю я зафиксировала соединение на последней точке, где буду ввязывать молнию. Равномерно распределяем полотно и молнию, и дополнительными ниточками еще фиксируем пару точек. Вот таким образом. С помощью соединительных петель мы будем ввязывать молнию в корпус сумки. В этом нам поможет принцип обвязки края изделия соединительными столбиками. Если у вас другая модель сумочки, вы начинаете с той точки, где завершили вязать, и формируете соединительные столбики до маркера, а затем начинаете ввязывать молнию, так как я покажу далее. Если у вас такая же сумка с бахромой, как у меня, мы начинаем с бахромы. Делаем все то же самое, что и в мастер-классе, оставляем хвостик и начинаем ввязывать его с той точки, где у нас узелок. Мы вводим здесь крючок вовнутрь, подхватываем петлю, протягиваем ее, вытягиваем полностью вместе с хвостиком. Затем переключаемся на ту точку, где зафиксирован маркер. Маркер я убираю, ввожу в эту петлю крючок за 2 нити, подхватываю рабочую нить, протягиваю через основание, а затем через петлю, которая была на крючке. Так мы провязали первый соединительный столбик. Далее у нас следующая точка, и здесь была фиксация с помощью ниточки. Я ввожу крючок под верхнюю петлю, затем направляю его в отверстие номер 1 на молнии. Подхватываю рабочую нить, протягиваю через все эти точки. Провязываю соединительный столбик через петлю, которая была на крючке. Двигаюсь далее. Обязательно расправляю эту часть, зажимаю пальчиками и затем только переключаюсь на следующую точку основания. Ввожу крючок под верхнюю петлю, затем направляю его в отверстие, подхватываю рабочую нить и протягиваю через основание. Затем провязываю соединительный столбик через петлю, которая была на крючке. Двигаюсь далее, ввожу крючок, и здесь обратите внимание, что крючок упирается в молнию. Для того, чтобы мне провязать
в этой области соединительный столбик, я направляю повторно в ту точку, которую провязала, и формирую соединительный столбик. Двигаюсь далее, ввожу крючок в следующую петлю за 2 нити, и крючок направляется в отверстие. Я ввожу его и формирую соединительный столбик. Вот эти петли не должны у вас стягиваться и быть слишком большими. Натяжение всегда контролируйте. Расправьте вот так и посмотрите на ваше вязание. Двигаемся далее. Нахожу следующую петлю, ввожу крючок, и здесь он как раз попадает в отверстие. Я опять провязываю соединительный столбик. Ввожу следующее. Здесь опять крючок попадает в отверстие, и опять провязываю. Далее опять упирается в молнию, значит, я ввожу крючок в предыдущее отверстие и провязываю соединительный столбик. Двигаемся далее, ввожу крючок, и он попадает в отверстие на молнии. Я провязываю соединительный столбик. Вот таким образом вы ввязываете до конца, пока не закончится молния. Там, где у меня зафиксирована ниточка и последнее отверстие располагается, я провязываю предпоследний соединительный столбик. Там, где маркер, я провязываю уже последний соединительный столбик. Маркер убираю, обрезаю ниточку, оставив то количество, которое мне необходимо на бахрому. Вытягиваю петлю, которая была на крючке, и теперь необходимо сформировать узелок. Нахожу последний ряд, где бахрома располагается, вот так оттягиваю и вижу, вот она петля. Под нее с изнанки на лицо ввожу крючок, подхватываю хвостик, протягиваю его полностью через эту петлю. С лицевой стороны под нить, которую сейчас протягивала, вот она, ввожу крючок, подхватываю этот хвостик и протягиваю через эту ниточку. Затягиваю все здесь, затем подхватываю хвостик и будто бы провязываю воздушную петлю, полностью его вытягивая. Затягиваю узелок, и этот ряд закрыт. Молния ввязана. Обратите внимание, что ничего здесь не фалдит, все ровно, четко. И теперь можно вот эти ниточки все убрать. Вторую часть молнии устанавливаем таким же способом, как и первую. Второй способ установки молнии, когда она располагается внутри сумки. Наносим на сумку разметку следующим образом. Выделяем в боковых частях центры и фиксируем маркеры. Определяем промежуток, где будет ввязываться молния, и также фиксируем маркеры. При этом эти маркеры должны располагаться от маркеров, которыми мы выделяли центры в боковых частях, на одинаковом расстоянии. В данном случае от маркера я отступила 4 столбика и на 5 зафиксировала маркера. С этой стороны я сделала то же самое. Затем нам необходимо определить, какое количество петель нам необходимо выполнить в обвязке молнии. Для этого вы пересчитываете вот этот промежуток, сколько здесь располагается столбиков от маркера до маркера. У меня здесь получилось 35 столбиков. Соответственно, если у нас в молнии здесь 23 отверстия, и я провяжу столбики чередуя 2, 1, 2, то у меня получится 35 столбиков. Для начала необходимо выполнить обвязку края молнии с каждой стороны. Для этого мы отмеряем ниточку около 15-20 сантиметров. Этот хвостик будет прятаться в корпус сумки после того, как мы установим молнию. Вводим крючок в первое отверстие на молнии, подхватываем рабочую нить и протягиваем через отверстие. Подхватываем рабочую нить и провязываем подъемный столбик.
Далее в каждое такое отверстие мы будем формировать столбики без накида, чередуя 2 столбика в одно отверстие, 1 столбик, 2, 1 и так далее до конца. В первое отверстие я провяжу 2 столбика. Первый сформирован, ввожу крючок в это же отверстие, подхватываю рабочую нить, протягиваю, вытягиваю эту петлю на высоту рабочей петли на крючке, подхватываю рабочую нить и провязываю столбик без накида. Переключаюсь на следующее отверстие, ввожу крючок, подхватываю рабочую нить, протягиваю ее, подхватываю рабочую нить и формирую столбик без накида. Переключаюсь на следующее отверстие, и здесь я уже провязываю 2 столбика в одну точку. Формирую первый столбик и в эту же точку формирую второй. В следующее отверстие провязываю 1 столбик без накида. Довязав до конца, мы отмеряем ниточку около 15-20 сантиметров, как и в самом начале, обрезаем нить, вытягиваем полностью петлю, которая была на крючке, и выполняем обвязку второго края молнии по такому же принципу, как и в первом случае. И вот так все должно у вас здесь получиться. Следующий этап работы — это установка молнии в корпус сумки. Перед этим хочу озвучить небольшой нюанс, который необходимо учитывать. Если у вас, так же как у меня, ручки фиксируются через корпус сумки, то мы не ввязываем молнию в корпус на протяжении всего этого участка, где фиксируется ручка, для того, чтобы она беспрепятственно устанавливалась у нас в дальнейшем. Вы фиксируете маркеры на каждом таком участке. У нас их всего 4. Затем находите точку, где завершили предыдущий ряд. Вот она. Здесь располагается вспомогательная и рабочая нить. На лицевой стороне это точка, где зафиксирован сейчас маркер. Так совпало. Начинаем, значит, с этой точки. Так как у нас молния будет ввязываться на вот этом промежутке, и начало ряда у нас не с этой стороны, а в конце ввязывания молнии, нам необходимо определить, какое количество петель вот на этом промежутке до той точки, где мы начнем ввязывать. Я пересчитала верхние петли, начиная от маркера, вот она самая первая, и у меня получилось здесь 30 петель. На 30 зафиксировала маркер. То же самое я делаю и на молнии. Нахожу, вот она, самая первая петля, пересчитываю и также на 30 фиксирую маркер. Соединение молнии и корпуса сумки происходит за счет обвязки соединительными столбиками. Формируем первую подъемную петлю, переворачиваем на изнаночную сторону и находим точку, где завершили предыдущий ряд. Здесь располагается вспомогательная и рабочая нить. Переворачиваем на лицевую сторону. С лицевой стороны у нас есть петля от столбика, есть верхняя петля. Она и будет участвовать в формировании подъемного столбика. Мы вводим крючок в центр верхней петли таким образом, чтобы подхватить только одну крайнюю ниточку. С изнаночной стороны нам необходимо подхватывать дужку. Это задняя стенка от столбика. Вводим под нее крючок. Таким образом, на крючке сейчас 2 нити. Далее нам необходимо присоединить молнию. Обратите внимание, что маркерами сейчас выделены точки, где мы будем формировать полноценный соединительный столбик. Крючок сейчас введен перед этим маркером. Значит, на заготовке, где у нас молния, мы подхватываем тоже предыдущую петлю. Вводить крючок необходимо за вот эти 2 ниточки, то есть за полноценную одну петлю. Мы направляем крючок сверху вниз, таким образом, чтобы подхватить 2 ниточки. С изнанки подхватываем рабочую нить, протягиваем через все петли на крючке. Далее у нас располагается следующая точка основания. Мы снимаем маркер
переставляем его на петлю, которая сейчас на крючке. И начинаем ввязывать молнию. Вводим крючок в центр петли таким образом, чтобы подхватить одну ниточку. Затем вводим крючок под дужку. На крючке у меня рабочая петля и 2 с основания сумки. Переключаюсь на молнию. Здесь вот я формировала подъемную петлю. И на следующей петле зафиксирован маркер. Его я убираю и ввожу крючок сверху вниз. Подхватываю рабочую нить, протягиваю ее через все петли на крючке. На крючке осталась рабочая петля и вытянутая. Тяну вытянутую петлю, провязывая соединительный столбик через петлю, которая была на крючке. Ввожу крючок в следующую петлю, также за 2 нити, подхватываю петли с молнией. Вот она, следующая петля. Ввожу крючок, подхватываю рабочую нить и протягиваю ее наверх через все петли на крючке. Довязываю соединительный столбик через петлю, которая была на крючке. Переключаюсь далее. Ввожу крючок за 2 нити. За 2 нити с молнией. Подхватываю рабочую нить и провязываю через петли основания, затем через петлю, которая была на крючке. Так провязала очередной соединительный столбик. Довязываю до конца, пока не закончатся петли на молнии. И последняя осталась. Далее переключаюсь на обвязку боковой части сумочки. Здесь мы просто рабочую нить подтягиваем к корпусу сумки, нахожу следующую петлю основания, ввожу за 2 нити, как я и показывала ранее, подхватываю рабочую нить и провязываю соединительный столбик без захвата молнии. Этот участок ввязан. Довязываю до следующей точки, где необходимо начать ввязывать молнию. Начинаю ввязывать вторую половинку молнии на следующем участке. Начинаю с той точки, где у меня зафиксирован маркер. Я ввожу крючок таким образом, чтобы подхватить 2 нити. На молнии я нахожу первую петлю, состоящую из 2 нитей, и захватываю ее сверху вниз. Подхватываю рабочую нить и протягиваю через основание, а затем через петлю, которая была на крючке. Первый соединительный столбик, соединяющий молнию и корпус сумки, провязан. Двигаюсь далее, ввожу крючок в следующую петлю основания, в следующую петлю на молнии и формирую очередной соединительный столбик. Двигаюсь до той точки, где у меня зафиксирован маркер номер 1. Там, где зафиксирован первый маркер, мы провязываем последний соединительный столбик, объединяющий молнию и корпус сумки. Затем у нас в этой точке не ввязывается молния, потому что здесь фиксируется ручка в дальнейшем. В основании у меня здесь 2 столбика, 2 соединительных петли мне необходимо провязать без захвата молнии. Я ввожу крючок в следующую петлю основания за 2 нити, подхватываю рабочую нить и формирую первый соединительный столбик. В следующую петлю я провязываю уже второй соединительный столбик. Начиная со следующей петли, где у меня зафиксирован маркер, я начинаю подхватывать петли от молнии. При этом здесь на молнии мне необходимо пропустить 2 петли и в третью уже вводить крючок. Так как здесь я провязала 2 петли, то и с этой стороны мне тоже необходимо 2 петли пропустить.
Я ввожу крючок там, где у меня зафиксирован маркер, пропускаю петли основания на молнии и в третью ввожу крючок. Провязываю первый соединительный столбик. И вот так это все здесь будет выглядеть. Продолжаю вязать соединительные столбики с захватом корпуса сумки и молнии до той точки, где у меня второй промежуток. Здесь я повторяю все то же самое, что и на первом участке. В конце ряда у нас остается провязать последний соединительный столбик с захватом молнии. Ввожу крючок за 2 нити, также ввожу крючок с захватом петли от молнии, провязываю последний соединительный столбик. Далее я через отверстие, куда будет вставляться ручка, вытягиваю нить и довязываю 2 соединительных столбика без захвата молнии. Провязала. Мне осталось обрезать ниточку, оставив хвостик около 10-15 сантиметров. Вытягиваем петлю, которая осталась на крючке, и необходимо закрыть этот ряд. Находим петлю, на которую фиксировали маркер в самом начале, и вводим за 2 нити под нее крючок. Подхватываем хвостик и протягиваем полностью под этой петлей. Далее эту ниточку необходимо вернуть в ту точку, откуда она вышла. Для этого рассмотрите петли, в которые вы здесь вводили крючок. Сначала у нас идет первая петля, откуда вышла эта ниточка. Затем располагаются 2 нити, в которые мы каждый раз вводили крючок для того, чтобы провязать соединительные столбики. Вводим под все эти 3 петли крючок. Вот таким образом. Первая провязанная и 2 ниточки, которые мы захватывали каждый раз для того, чтобы провязать соединительные столбики. Вот так это все должно выглядеть. Подхватываем этот хвостик и возвращаем его в эту же точку. Выравниваем эту петлю, чтобы она выглядела как и все остальные. Ряд полностью закрыт. Осталось лишь спрятать все хвостики в корпус сумки. После установки всей фурнитуры обязательно расправьте место, где вы ввязывали молнию в корпус сумки. Вот такими движениями. А также выполните тщательно ВТО. На этом мой мастер-класс завершен. Я надеюсь, он вам понравился. Подписывайтесь на мой канал, там вас ждет еще очень много интересного. Благодарю за ваше внимание. До новых встреч!